Ассаламу алейкум, мир вашему дому. Вы на канале 8 атмосфер и с вами я, Шамиль. Сегодня рассмотрим случай, когда регулятор давления на КамАЗе, на ЕврокамАЗе начинает чихать, то есть часто срабатывать. При накачивании системы до первого сброса делает первый сброс РДВ с осушителем, с влагоотделителем, разницы никакой нет. Делает первый сброс и начинает он часто сбрасывать, чихать. Сегодня как раз рассмотрим этот момент, как это дело лечится. Сколько? Ну, 2 или 3 варианта покажу. Зачихал осушитель, то есть регулятор начал часто срабатывать. Накачивает до 8, до сброса, и потом начинает часто срабатывать. Тут он был отключен уже. Трубка на двухмагистральный клапан. У него здесь, как я понял, получается вот эта трубка, что сюда идет. Она идет этой же трубкой на 4-контурный. Идет вот сюда на 4-контурную защиту. От этой 4-контурной защиты, вот она идет вперед трубка, она идет туда вперед на тройник под облицовку. И на осушитель, на РДВ. В этой трубке падает давление. Осушитель РДВ, то есть начинает качать систему. Давление поднимается, он сбрасывает. В этой трубке опять же падает давление, он начинает качать. Всему виной вот этот 4-контурный защитный клапан. Потому что он обратно в эту трубку не перепускает воздух. Он где-то до 6 атмосфер, по-моему, он должен в эту трубку воздух пропускать назад, чтобы управлять регулятором давления. Вариант или менять, или делать 4-контурную защиту, или же соединять эту трубку обратно сюда на этот тройник. Колпачок здесь уже закручен, он был заглушен. Ставим трубку эту обратно же сюда. Эта трубка идет сюда на двухмагистральный клапан. Это который рядом с ускорителем, запитывается ускоритель через этот двухмагистральный. Здесь стоит резиновый поршенек. Убираем этот резиновый поршенек, чтобы он не создавал помеху. То есть не перекрывал нигде, ничто, никакие выходы. И тогда он в этой магистрали управления РДВ через эту тонкую трубку будет постоянно поступать воздух. То есть вариант или поменять, или сделать 4-контурную защиту. А у кого нет такой возможности, есть организации, там, по каким-то различным обстоятельствам не получается, например, по финансовым или по времени сделать или поменять, или там из-за того, что много работы, это 4-контурное снять, поменять, там трубки запоминать надо. Просто-напросто запитываем обратно этот же тройник этой трубкой, и все, и он перестанет у нас чихать, осушитель. Открутил трубку от двухмагистрального клапана, штуцер 14 на 22, и вот там внутри вот под отвертку, вон под отвертку заглушка вот эта, выкручиваем, и внутри там резиновый пятак. Когда воздух есть, резиновый пятак воздухом выдавливает, выплевывает его. Уберем это все внутренности, поставим эту трубку обратно, и вся проблема исчезнет. На что влияет частое сбрасывание РДВ? Компрессор, получается, в нагрузку чаще и больше работает, поэтому ресурс компрессора уменьшается. Когда он часто срабатывает РДВ, он, получается, чаще качает. Если, например, все нормально работает, он один раз сбросил, едет определенное время, определенное расстояние, он просто воздух выкидывает на улицу, компрессор работает в холостую. Когда начинает он качать систему, тогда на него идет нагрузка. А когда он чихает и сбрасывает постоянно, он постоянно то сбрасывает, то качает, то сбрасывает, то качает. И режим работы в нагрузке у него увеличивается, поэтому срок службы компрессора уменьшается. Вот, открутили все внутри, сквозняком вон ответ штуцер видно, и вниз тройник соединенный. Все, сейчас обратно закручиваю
Штуцер на место сюда. Там же темно, что ли. У меня фонарик горит. И потом эту трубку сюда соединю обратно. Так, а вытащил я оттуда, вот он, поршенек, он с обеих сторон вот такой должен быть. Бывает попадается, один раз попадалось, два поршника таких стояли, между ними пружина. А если такой попадается, один нужно выкидывать. Ну, вообще-то, сейчас я и второй выкидываю. Чтобы он нормально по-человечески работал, нужно один выкидывать, один оставлять. Сейчас из-за того, что часто чихает РДВ, чтобы не снимать, не делать защиту, убираю вот это. Здесь он его, видать, постоянно давил хорошо, что он его здесь чуть-чуть раздавил. Он с обоих сторон такой бывает. Все, вот это и вот это выкидываем. А, вот что его держало. Выкрутить надо было с двухмагистрального клапана вот этот резьбовую типа заглушки с отверстием по центру. Откручиваю я его обычно я его откручиваю вот таким приспособлением. Это от болгарки, шлифмашинки откручивается диск, который. Эта часть плохо подходила, я его чуть-чуть болгаркой сточил. И как раз он сюда подходит. Или им, или же широкой отверткой. Выкручиваем, убираем, ставим обратно трубку. Впереди все соединено, и он перестает чихать. Это самый быстрый, легкий способ угомонить РДВ. Спасибо за просмотр и удачи на дорогах. Ассаламу алейкум. Мир вашему дому.